Здравствуйте, я Мухамбетова Гульнас Насихатовна, врач-пульмонолог. В своей практике я вижу две разные картины, почему люди приходят ко мне. Давайте разберемся. Первая картина – это лица 40-45 лет. Здесь мы говорим о хронической обструктивной болезни легких, которая копится годами. Ее главными провокаторами являются длительный стаж курения и работа в запыленных условиях. Она подкрадывается незаметно. Сначала просто «я не могу подняться на этаж», потом «я уже не могу догнать автобус». Организм медленно привыкает к одышке, и пациент списывает это на возраст. Но возраст – это не причина. Причина – хроническое воспаление бронхов. А вот вторая картина. Молодые люди, часто подростки и лица до 30-35 лет. Здесь мы уже сталкиваемся с последствиями вейпинга и употребления электронных сигарет. У этой проблемы появилось отдельное название – Эволи-синдром – синдром повреждения легких, связанных с употреблением электронных сигарет. Это не медленное хроническое заболевание. Это острое агрессивное повреждение легких, которое развивается стремительно. Его симптомы – одышка, боль в груди, кашель, иногда температура и потеря веса. Легкие реагируют на химические ароматизаторы и вещества в паре, как на токсин. И здесь огромная проблема. Молодые люди считают, что вейп – это безопасно, а значит и к врачу идти с одышкой не нужно. Это опасное заблуждение. Есть общая для обеих ситуация решения – объективная диагностика. И одним из главных инструментов является спирометрия, которая независимо от возраста, курили вы или курите, позволяет нам оценить функцию внешнего дыхания. За 10-15 минут мы узнаем реальную жизненную емкость ваших легких. Есть ли та самая преграда для выдоха, обструкция, характерная для хронической обструктивной болезни легких? И насколько сильно снижена функция легких, что часто встречается при Эволи-синдроме. Моя задача – выявить именно вашу причину и составить персонализированный план лечения. Для пациентов 40+ с хронической обструктивной болезнью легких это подбор современной ингаляционной терапии, который остановит прогресс, уменьшит одышку и научит жить полной жизнью. Для молодого пациента после вейпов это детальная оценка ущерба, противовоспалительная терапия и жесткий настрой на полный отказ от курения. Дыхание – это основа жизни. Не позволяйте возрастным стереотипам, модным тенденциям лишить вас этого. Узнайте правду о своих легких в любом возрасте. Запишитесь на прием уже сейчас.